А теперь, дорогие мои друзья, я хотела бы с вами поговорить о том, как на сегодняшний день лечить кашель. К сожалению, в последнее время слишком много людей приходят в аптеку именно с этой просьбой. Сухой кашель – это, как правило, последствия перенесенных вирусных заболеваний гриппа. Я хочу вам показать замечательный препарат Необронхол. Действующее вещество – амброксол. Препарат производится в виде постилок, которые не содержат сахар, что очень актуально для людей, которые страдают сахарным диабетом. Этот препарат выпущен в форме постилок для рассасывания. Он разжижает вязкую мокроту в бронхах и выводит ее. Также, в общем-то, существует препарат, опять же, новая форма, лазолван постилки. Всем он известен в виде таблеток, в виде сиропов для взрослых и детей. Также еще хочу показать вам сироп от кашля, который называется Студель. Это гомеопатическая форма, то есть она не содержит химических активных веществ и, в общем-то, рекомендуется и взрослым, и детям. И используется и как при сухом, так и влажном кашле. Большим спросом на сегодняшний день пользуются аппараты, которые называются ингаляторы-небулайзеры. Вот я хочу вам показать очень простой в использовании аппарат, который называется АМД 134. Принцип действия небулайзеров он основан на том, что он, в общем-то, раствор, это, как правило, натрий хлорид, еще можно добавить сюда лазолван, раствор, а не сироп, амбровене, опять же, раствор, а не сироп. Он преобразует раствор в мельчайший пар, частицы которых имеют определенные микроны, то есть это определенный размер частиц, которые проникают в альвеолы, затем в бронхи и, в общем-то, облегчают ваше дыхание. Обратите, пожалуйста, внимание. Ингалятор небулайзер.